И всем привет, друзья, С вами Туэт. Это очередной конкурс на две лицензии Майнкрафта на снятие со мной летсплей. И подпис... ну, пятое место занимает то, то подписка на мой канал, поставить лайк. И я еще от 10 друзей попрошу поставить лайк под видео, либо же подписаться. Ну, за, за его выбором. Э, так. Первое место занимает снять летсплей со мной по любой игре. От Battlefield 4 до Terraria 2. Ну, точнее, просто Terraria. Второе место занимает лицензии. Третье место я уже там, где не можно зайти на мини-плекс, но можно поиграть на Smash, Ну, на других проектах. Второе место занимает ну, я говорил, лицензии на ней можно на, на любую игру зайти. Ну, минус. Э, не можно. Не можно поиграть. Ну, это будет 1.7.2 версия. А второй лицензии 1.6.2. Да. Э, четвертое место. Как я говорил, это вообще-то я говорил ну ладно. Четвертое. Это будет сняться только в Майнкрафте со мной. Не-не, это второе место. Третье место. Ну, лицензии, четвертое тоже и пятый, ну, я как говорил, тех людей попросить поставить лайк, либо же подписаться за его вы... за поб... выбором победителя. Результат... Результаты конкурса открываются сегодня, а закрываются 31 декабря в двенадцать ночи. Да, вот тогда будут результаты конкурса. 7 лет онлайн в скайпе, чтобы... И, кстати, чтобы... чтобы ну, чтобы участвовать в конкурсе, вам нужно подписаться на, на мой канал, подписаться на канал Донота, поставить лайк под видео, что еще? Подписаться... Не, я же говорил. Поставить лайк под видео, говорил. А, еще э, вам нужно оставить свой скайп, либо же из странички ВКонтакте. И я вам кину. А если будете врать мне, что типа вы победители, я вас просто просто если вы там победили, сказали, например, что вообще-то ну вы победили как конкурс, но вы победили самое остальное место, типа вы скажете Uh, пожалуйста, эй, чувак, Тед, это я уже первое занял. Где, где мое сня снятие лесплея? Нет, принимать я не будет. Я не дебил. А второй конкурс, я не знаю, когда будет, но он будет уже на 10 лицензий Майнкрафта. И... Мой код. 10 лицензий Майнкрафта и... еще будет на ну что там не знаю э, а снять видео на на любом проекте Майнкрафт на любом э, на любой игре и ну и або можно снять видео ну поговорить поболтать в скайпе да вот такие будут конкурсы ладно я, наверное, на этом закончу. Скажу, если вы здесь при можете подставить лайк, подписаться на канал. А с вами был Тед. Всем удачи. Всем пока.